Здравствуйте, уважаемые зрители канала Лада Ладная. Что будет, если не есть сахар? Напоминаю, что данное видео имеет информационный характер. Для лечения необходимо обратиться к врачу. Сегодня я, как обычно, поделюсь с вами полезной информацией. Если вы еще не подписаны, то самое время подписаться и включить колокольчик. Ссылка на статью в описании. Что будет, если не есть сахар? Да и что вообще может испугать человека, который думает только об одном – о чудных, божественных кристаллах? Эти строки написал Михаил Булгаков о состоянии человека, зависимом от морфия, в своем одноименном рассказе. Примерно то же самое сегодня можно сказать и про сахар. На сладкоежек часто не действуют никакие аргументы о его вреде. И это отнюдь не просто забавная метафора. Снимки МРТ головного мозга показывают, что сахар и кокаин действуют на мозг человека по одному и тому же принципу, формируя зависимость. И именно поэтому отказ от сахара можно по степени сложности сравнить с отказом от кокаина. Уже много сказано о вреде сахара, о том, как он разрушает здоровье и вызывает зависимость. Но кардинально ситуация с объемами его потребления не меняется. Причина все та же – сильная зависимость. Однако, если все же предположить, что любитель сахара откажется от употребления этого легального наркотика, в теле такого человека произойдут удивительные перемены. И, может быть, только ради этого стоит попробовать. Потеря лишнего веса, освобождение от сахарной зависимости, восстановление чувствительности вкусовых рецепторов, нормализация работы кишечника, улучшение состояния печени, улучшение работы сердечно-сосудистой системы, исчезновение проблем с кожей, укрепление иммунитета, улучшение памяти и концентрации, повышение pH крови. Попробуем рассмотреть эти пункты более подробно и оценить, насколько же отказ от любимых сладостей может улучшить состояние нашего здоровья. Потеря лишнего веса. Рафинированный сахар – это быстрые углеводы. И если мы не ведем достаточно активный образ жизни, все эти углеводы превращаются в лишние килограммы. Но даже если мы активно занимаемся спортом, учитывая те объемы сахара, которые потребляет среднестатистический человек, эти цифры все равно несопоставимы. И счет оказывается в пользу лишнего веса. Исключение сахара из рациона практически всегда приводит к тому, что лишние килограммы постепенно уходят. Разумеется, речь идет о более-менее продолжительном отказе от сахара. Так называемые диеты, которые часто строго ограничены по времени и после которых человек наверстывает все, что не успел съесть за период диеты, вряд ли будут полезны. Освобождение от сахарной зависимости. Как уже сказано выше, сахар – это легальный наркотик. Как это часто бывает, зависимые от чего-либо люди любят рассуждать о том, что никакой зависимости у них нет. И вообще, в любой момент могу бросить, просто пока не хочу. Что же, если сахар не вызывает у вас никакой зависимости, тогда просто перестаньте его есть и все. В самом деле, никакой пользы сахаросодержащие продукты не приносят организму. И единственная причина их употребления – это зависимость от сахара. А если, как часто любят утверждать сладкоежки, никакой зависимости нет, почему бы не прекратить употребление этого продукта прямо сегодня? Сразу же после отказа от сахара, в особо тяжелых случаях уже через пару часов, наступит абстинентный синдром. Говоря по-простому, самая настоящая ломка. В зависимости от степени тяжести она может длиться от нескольких дней до нескольких недель. В особо тяжелых случаях, когда сильна не только физиологическая, но и психологическая зависимость, процесс может растянуться на месяцы. Самое интересное, что на уровне нейронных связей процесс исчезновения зависимости длится всего 21 день. За это время нейронные связи перестраиваются, и физиологическая зависимость уже исчезает. Зато психологическая может существовать еще долгое время. И здесь главное – научиться переключать внимание. Найти себе какое-то новое увлечение, которое будет гораздо интереснее поедания вредных сладостей. Успешным же завершением этого процесса
станет полное равнодушие к сладкому. Вы и сами это заметите. И, спокойно проходя в магазине мимо полок со сладким, будете сами себе удивляться. Как же вы раньше не могли без этого жить? Восстановление чувствительности вкусовых рецепторов. Регулярное потребление рафинированного сахара приводит к тому, что чувствительность рецепторов теряется. Излишне сладкая пища, к которой мы приучаем себя, приводит постепенно к тому, что повышается толерантность рецепторов. Проще говоря, они вынуждены понижать свою чувствительность. И если для человека, который не ест сахар, фрукты будут казаться сладкими и вкусными, то для рецепторов, которые разбалованы сахаром, фрукты кажутся безвкусными, как трава. Уже после нескольких недель отказа от сахара вы заметите, что самая обычная пища вдруг стала очень вкусной. Вы начнете чувствовать все разнообразие вкусов, не только сладкого, но и других. Восстановление чувствительности вкусовых рецепторов позволит заново открыть для себя вкус пищи. Нормализация работы кишечника. Потребление сахара приводит к тому, что в кишечнике начинает размножаться патогенная микрофлора. Именно сахар является едва ли не идеальным питанием для различных патогенных микробов, паразитов, грибков и иже с ними. Существует мнение, что эти патогенные микроорганизмы обладают такой коварной особенностью. Они методом выработки некоторых химических веществ могут воздействовать на наш мозг, заставляя нас есть именно ту еду, которая нужна им для питания. Проще говоря, патогенные микроорганизмы могут управлять нами, и наши пищевые пристрастия могут быть просто потребностью микробов, которым нужна еда. В случае, если мы отказываемся от сахара, микробы лишаются питания и постепенно погибают. И в этом случае тоже со временем можно заметить, что привязанность к сладкому вдруг резко пропала. Причина может быть в том, что просто пропал потребитель сахара. Преобладание патогенной микрофлоры в кишечнике пагубно сказывается на состоянии всего организма. Поэтому смена патогенной микрофлоры на симбиотную будет очень заметна и существенно скажется на общем самочувствии. Улучшение состояния печени. Повышенное потребление сахара приводит к жировому перерождению печени. По заверению Роберта Ластига, профессора клинической педиатрии, сахар действует на печень примерно так же пагубно, как и алкоголь. Сахар поражает печень и поджелудочную железу. В организме нарушается обмен веществ. В процессе этого начинается ожирение печени, она перестает реагировать на выброс инсулина. В свою очередь, поджелудочная железа начинает выбрасывать его еще больше, что приводит к метаболическому синдрому, который является причиной диабета второго типа. Печень обладает высокой способностью к регенерации, поэтому исключение сахара из рациона может довольно быстро решить проблему поражения печени даже в практически безнадежных случаях. Вместо того, чтобы тратить деньги на разрекламированные биодобавки и дорогостоящее лечение, для восстановления работы печени достаточно просто перестать есть сахар. Улучшение работы сердечно-сосудистой системы. Для сердца и сосудов человека вреден не только жир, но и сахар. Еще в 1967 году в журнале «Медицинский журнал Новой Англии» вышла статья о том, что сахар и жиры одинаково опасны в плане развития заболеваний сердца. Однако эта информация не получила широкого распространения. Существует информация о том, что представители одной из сахарных компаний, Фонд исследований сахара, щедро спонсировали исследователей, чтобы те сделали акцент только на вреде жиров, но умолчали о вреде сахара. И только в последние годы по инициативе Американской кардиологической ассоциации и Всемирной организации здравоохранения информация о том, что употребление сахара пагубно влияет на сердце и сосуды, получила широкую огласку. Исчезновение проблем с кожей. Проблема угревой сыпи чаще кроется в употреблении сладкого. Как уже сказано выше, употребление сахара пагубно влияет на кишечник и печень, которые непосредственно очищают организм от токсинов. И состояние кожи –
Это чаще всего отражение работы печени и кишечника. Кожа является одной из резервных систем очищения организма и запускается тогда, когда основные системы не справляются. Поэтому, если кишечник не справляется со своими задачами, токсины начинают выводиться через кожу. Исключение сахара из рациона снижает нагрузку на очистительные системы организма, что чаще всего приводит к решению проблем с кожей. Укрепление иммунитета. И этот пункт также вытекает из предыдущих пунктов. Ослабленный иммунитет – это визитная карточка загрязненного организма, который не справляется с процессом очищения. Все силы такого организма направлены на вывод шлаков и токсинов, одним из которых является в том числе и сахар. Исключение сахара из рациона позволяет снизить нагрузку на организм и повышает иммунитет. Также, как уже сказано выше, сахар является питательной средой для патогенных микроорганизмов, и само по себе лишение их пищи позволяет ослабить воздействие микробов и паразитов на организм, что приводит к восстановлению иммунитета. Улучшение памяти и концентрации. Сахар оказывает крайне пагубное воздействие на мозг и нервную систему человека. Постоянные скачки дофамина, гормона удовольствия, который вследствие употребления сахара быстро достигает своего пика, а потом резко идет на спад, изнашивает нервную систему. Употребление сахара, как и любого другого наркотика, делает человека раздражительным, беспокойным и рассеянным. Мозг и нервная система человека не рассчитаны на такие резкие скачки дофамина в крови, поэтому последствия могут быть довольно печальными. Резкое ощущение счастья и радости после употребления сахара уже через 30-40 минут, как правило, сменяется состоянием резкого ухудшения настроения, апатией, депрессией, что приводит к потребности снова употребить сахар. И круг замыкается. Исключение сахара из рациона постепенно приводит к нормализации работы дофаминовых рецепторов. Настроение становится более стабильным, уходит раздражительность и, как следствие, повышаются показатели работы мозга, память, концентрация и так далее. Повышение pH крови. Употребление рафинированного сахара приводит к понижению pH крови. Казалось бы, что тут страшного? Дело в том, что кислотная среда организма является благоприятной для развития различных патогенных бактерий, паразитов, грибков и даже раковых клеток. И напротив, в щелочной среде они не выживают. Но это еще не все. Когда происходит смещение кислотно-щелочного баланса в сторону кислотности, организм начинает искусственно ощелачивать себя. Для этого процесса ему нужны такие микроэлементы, как кальций, магний, натрий и другие. И эти вещества он берет из костей, зубов, ногтей и так далее. Это приводит к их резкому дефициту, что пагубно сказывается на состоянии многих тканей организма. И сахар является одним из наиболее закисляющих кровь продуктов. Именно поэтому его употребление приводит к быстрому разрушению зубов не путем прямого воздействия, как принято полагать, а путем вымывания из организма кальция и других важных элементов. Таким образом, популярное мнение о том, что после сладкого достаточно почистить зубы, это заблуждение. Сахар воздействует на уровне обмена веществ и, попадая в организм, начинает процесс его разрушения изнутри. Отказ от сахара позволит повысить pH крови и тем самым воспрепятствовать вымыванию из организма полезных веществ, а также повысить сопротивляемость организма болезням. Вот такие удивительные перемены могут произойти с человеком, который решит отказаться от сахара. И это только начало. Как мы можем видеть, отказ от сахара позволит прекратить пагубное воздействие на многие органы, ткани и системы организма, что приведет к его восстановлению, омоложению и общему оздоровлению. Благодарю вас за просмотр. Поделитесь моим видео в социальных сетях. Будьте здоровы и заходите ко мне на канал, чтобы не пропустить новое видео.